А так звучит низкий голос. Так звучит звонкий голос. А так звучит глухой голос. Так звучит громкий голос. А так звучит тихий голос. Так звучат прямо противоположные голоса, которые присущи разным людям. Какой-то голос может нравиться, какой-то голос вызывать раздражение и неприязнь. Если вы хотите всегда звучать красиво и нравиться людям, то подписывайтесь. Вы найдете много полезных видео, которые сделают ваш голос красивый, а речь убедительной и грамотной.